У нас необычный день библиотеки, у нас день автора. Что же это за автор такой? А этот автор Анатолий Марущак следующий слайд, пожалуйста. Марущак Анатолий Петрович, давайте познакомимся. Член Национального союза журналистов Украины и Ассоциации украинских писателей. Заслуженный журналист Украины, лауреат международных телевизионных фестивалей, лауреат всеукраинского поэтического вернисажа «Троянды и виноград», литературной премии и имени Николая Кулеша, и директор творческого производственного объединения «Скифия». Итак, что мы знаем про Анатолия Ванщика? Что он автор прозаических книг, замечательный Шален и Фэрс, «Тайна турецкой скалы», очень хорошие книжки. Он автор поэтических книг. Это «Щуденный Квитру», «Мандры на острове», 86 400. Он автор детских книг и соавтор книг литературной скорбы Херсонщины. А детские книги «Непослушные пальцы» и «Почему веселый кит не приплыл на остров Крит». Так, а сегодня у нас с вами необычное поздравление, потому что у нас книга новая, необычная. И книга эта Сейчас мы с ней познакомимся отдельно. Смотрим буктрейлер. Было это на солнечном юге. В городе Херсоне. Жили были в нем поэт и художник. Однажды они встретились. Познакомились. Позвольте представиться Анатолий Марушак. Художник ответил Александр Журба Художник Оказалось, что оба они веселые люди И любят детей Вот и родилась книга И очень-очень всем эта книга понравилась Потому что в ней и предметы И звери И птицы И даже люди Книгу так и назвали. Веселый букварят каллиграммы. Читайте веселые стихи, разгадывайте каллиграммы. Ну, мы так с вами поступим. Будем читать веселые стихи и разгадывать каллиграммы. Разгадывают <плодисмент> каллиграммы у нас чешевские котята, <плодисмент> потому что вы знаете эти каллиграммы, вы молчите. Итак, первая каллиграмма. Что здесь написано? Первая буквочка С. Стрекоза. Да, пожалуйста. Стрикоза, совершенно верно. И стихотворение Анатолия Мурощика «Стрекоза». Пяли стрекоза глаза. И не зря, и не со зла. Просто пролетала мозг мимо нашего окошка. У стрекозы есть на это кулинарный интерес. И поздравление от Данила Бабенко и от стрекозы. Стрекоз... стрекоза желает вам, чтобы только самое прекрасное попадалось на глаза. Ну хорошо. Данил Владимирович. Следующая телеграмма. Читаем. <сластливое> да, пожалуйста. Ив, Т такая. И, Г, И, р Полиграмма. Пожалуйста. Если вдруг на состязании тигр вызовет тебя, ты скажи, что очень занят, что на вас нет задание у тебя и у ребят. И поздравления от цвета зарыши. Поздравляй, тигр, вас. С днем сосисок и колбас. Нет, реклама. Читаем. Все видят. Говорим. Ёжик. Правильно, пожалуйста. Ёжик не нашел дорожек, что в лесу грибами идут. Поэтому, похоже, тоже оказался тут и поздравление от Кати Валько. В поэзию влюбился он, второй он здесь построил дом. Мы с ежиком желаем вам стихов, как после дождя, как лесу Вот так. Поздравление такое. Следующая каллиграмма. уже прочитала, что написано? А она нарисована. О, С и А такая необычная. Так, пожалуйста. Посела пса, са, и мчалась небеса, даже если ты не пес, берегись опасных оз. И поздравления от Володи Валько. Еще раз начни. Такие приключения рождают новое стихотворение. Озы все вам пожелают, чтобы никогда вас не кусали. Я думаю, она тоже очень понравится. Следующее. Ой, все прочитали, потому что очень похоже. Эээс, ты. Вы уже и поняли, да, как создаются каллиграммы. Пожалуйста страус. Да, готовимся заранее. Можешь пропустить? Сиди за ножью. Страус, он, конечно, птица. Только в небо не стремится. И решает все проблемы лишь ногами страуса. Вот такой страус. И пожелания от Александра. Ну, а вам желает ему, ну, чтобы ни одной Ну, ни одной проблемы. Я думаю, такой вопрос не только понравится Анатолию Петровичу Морщику. Да. Рыбка. Прочитали. Рыбка, да? Но, к сожалению, автор этого не, сегодня не пришел, поэтому я прочитаю. Похудела наша рыбка. Что-то съела по ошибке. И теперь болит живот. И червяк не лезет в рот. И пожелания вам желаем, я и рыбка. И уже не по ошибке, чтобы встречались вам улыбки. Так, следующая телеграмма. Прочитала? Малабей. Нет, не воробей. Не Нет, там написано, читайте. Читайте. Вот первая буквочка. Соловей. Соловей. правильно. И должна вам сказать, что Светозар сначала выбрал соловья из книжки Анатолия Морощука, а потом ему понравился тигр, поэтому у нас второй раз выступает. Пожалуйста, Светозар. Клюра у, у, Клю, у, а, у любого соловья в клюве песенка своя. Ночью соло соловья слышишь ты, и слышу я. Так, и пожелание еще раз от Светозара. И поэт, как соловей, радуйте жена с поэзией своей. Свои. Я думаю, она он да. будет радовать своей поэзией. Так, следующее у нас. Так, пожалуйста. Фламинго. Фламинго, совершенно верно. Пожалуйста, фламинго. Замечательно. длинных-длинных. Читаем каллиграмму. Индюк. индюк и Индюк такой замечательный. Пожалуйста. Сюда можно вот это квадратик. Так. При все вокруг. По двору идет индюк. И в каком индюк степенный Прибывает настроение и поздравления от Лады в школе. И я готов вам пожелать никогда не унывать, и чтобы на ваше настроение никто не мог бы повлиять. Замечательно. Вот такое пожелание от Лады. Так, да, читаю. Ну, все уже научились читать. Севра, можно уже хором отвечать? Все увидели каллиграф? Пожалуйста, Маша. На входы до заката, как в пижаме полосатой, приодевшись после ванны, зебра бродит по саванне. И желает зебра вам, чтобы рады были вы своим друзьям. Это Маша Локатинова поздравляла на с любимым Так, читаем. Да, нужно корм уже. У, Д, А и В. Пожалуйста, Максим. Вот Утром чуть глаза продрав, наш упитанный отдав, ищет без в джунглях собеседника. И пожелания от Максима. Пусть знакомые у вас будут умными и бравыми, но только не ударами. <звы> <звы> вот. А теперь приготовили ваши карточки. И будут появляться картинки и выходить авторы. Итак, вот три козы. Данил Бабенко. Так, кто хочет подарить три козы? Так, пожалуйста. Дальше, не дальше. Ежик выходит. Нет, Данил, не уходишь никуда. Ежик уходит. Ежик, ежик, быстренько. Так, или светлый дорожек да, пожелал. Пожалуйста, ваши карточки. Выходите, дарите. Но вы, ну, вы потом еще можете. Да, вы потом можете еще э, -э, -э добавить. Этые дорожки сюда привели ежка. Дальше следующий. Да? Оса. Это у нас Володя, который Есть чтобы нас дала и туда кусали. Давай. Следующая. Страус. Кто страус? А страус, да, это же я читала. А не, а не, страус у нас Саша. Кто будет, Саша страус? хочет подарить? Саша. Замечательный был у нас страус. Следующая картинка. Соловей, Светозар выходит. Соловью кто дарит? Соловью кто подарит? Так, следующая. Фламинго. Так, это пламинго. у нас картинку? Так, вот, это все раздали карточки? Нет, еще... индюк. Кто индюк? Индюк выходит. Вот у нас индюк. Это Лада. Вот, тебе несу вот тоже карточку. Следующая у нас картинка. Зебра. Это Маша Лопатнева. Так, и удав, который глаза продрал. А, него. Так, хорошо. А, да. а теперь... Да. Пойдите, пожалуйста, Пять. И у тебя пять. У меня один. Хорошо. Ну, кстати, мы даже, ну, никак не <с> осталось. А призом зрительских симпатий послужит сама книжка «Веселый букваря. Каллиграммы». Осталась одна очень приятная миссия вручить грамоты всем участникам сегодняшнего праздника. Это и юбилей. Это наш маленький